Жизнь научила одному золотому правилу: ничего ни от кого не ждать. Не потому что сердце холодное, а потому что так легче стоять. Жизнь научила не верить словам, а смотреть по делам и шагам. Когда ты ждешь, ты становишься слабым. Когда идешь, ты сам. Я не просил быть рядом всегда и не держался за чужой свет. Кто хочет, остается сам. Кто ищет повод, уходит без следа.